Всем доброго дня. Очень рады приветствовать Леонида Ежорова, Алену Глазкову из Кременчука, Леонид из Херсона. Меня зовут Наталья Дорофеева, представитель общественной организации «Новая генерация». Мы сегодня будем раз, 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 как бы общаться да, на тему «Где в Херсоне и где в Кременчуге искать открытое, открытое пространство для творческих и киноинициатив?». То есть куда можно приходить своими идеями, своими проектами, может быть, искать свою аудиторию, да? Значит, Леонид Ежуров, руководитель артхаба в Херсоне. Узнаете, что это такое, кто еще не слышал. Он глава общественной организации Режиссер режиссер.орг. Алена Глазкова представляет общественную организацию информационный просветительский центр Евроклуб, а офис их организации называется Простер идей. Интересно, что это за формат? Как возникла вообще идея создания вот этих площадок да, для VR-хаба и пространства идей? Какая цель этих, вот, этих майданчиков? Ребята, расскажите, поделитесь опытом, идеями. Лёнь, начнёшь? Mm -hmm. Давай. Да, э, ну, собственно, общественной деятельностью в области популяризации э, украинского кино и э, просто качественного кино и кинопроизводство мы, в общем-то, занимаемся уже с 2012 года активно, вот, под э, брендом режиссера Орга. Э -э, за это время, вот, и организовывали киноклубы и небольшие локальные кинофестивали, вот, в рамках которых нужно было производить э -э, фильмы, там, фильм за 48 часов, фильм за неделю. Вот, ну, в, в общем-то, в 2014 году мы пришли к такому формату, как постоянный киноклуб еженедельный вот э, где стали показывать украинское кино вот э, и э, вполне логично из этого в общем-то выходило что нужно какое-то постоянное место э, мы долгое время э, долгое время нас держали при, приютили э, туристическое агентство Пангео вот mm -hmm. которое в общем-то, на безвозмездной основе совершенно нам предоставило пространство, но, честно говоря, каждый показ это был всегда большой стресс в плане того, что э, ну, наверху. Э, ну, получается, это такое под, э, подвальное помещение цокольный этаж, да, и э, на, наверху компьютеры, документы, mm -hmm. телефоны. А мы там в подвальчике. Ну, то есть, а э, вход с Свободный. <свободный> вот. то есть, ну, удивительно, то есть очень адекватная культурная аудитория, что ничего никогда не проис... такого не происходило. Ну, вот. По поводу самого места. Когда-то, вот, собственно, в каком пространстве сейчас реализуется херсонский артхаб, вот. это бывший кинотеатр Иллюзион, mm -hmm. который был в свое время очень культовым местом, особенно при Вере Ивановне Белетиной, когда. Там проходили показы артхауса. То есть, вот, собственно, именно в этом месте, еще в начале 2000-х, в конце 90-х, уже знали, что южнокорейское кино выстрелит. Вот, то есть это, ну, как, собственно, если говорят о феномене южнокорейского корейского кино, там последние ну, лет, лет 10, то там уже об этом были в курсе тогда. Mm -hmm. вот, то есть это было удивительное культурное место, и просто получилась удивительная возможность, что управление культуры э, пролоббировало эту возможность, и э, то, что коммунальное предприятие киновидеопрокат отозвалось, и, собственно, меня включили в штат этой организации, mm -hmm. и дали такие вот, в общем-то, очень большие права на возможность делать что угодно в рамках этого. Я просто. поняла. Вот. Ясно. То есть и у вас теперь этот архав существует и вы там проводите показы, встречи, да, лектории или, или вот что именно? Какой формат сейчас работает? А, да, ну сейчас э, в первую очередь э, освоили это пространство, mm -hmm. это театралы, херсонские драматурги, которые придумали такой интересный формат, как читки своих пьес, то есть они пишут одну главу, представляют аудиторию, mm -hmm. главу акт, наверное, по-моему, это да, так, более правильно, значит, то есть аудитория реагирует, и в зависимости от того, какая, какую реакцию текста вызывают у зрителей, продолжают писать mm -hmm. пьесу, или заканчивается эта пьеса, или какие-то изменения в сюжете э, вводят. Ну, то есть такое интерактивное написание пьесы получается. Ну, это их, uh -huh. собственная разработка, это группа драматургов соседи вот, и центр Мирхольда. Uh -huh. Вот, потом кинопоказы, вот, и мы сейчас хотим запустить еще проект Мистецтво диеты», ну, где просто э, не только непосредственно с искусством связанное, а когда э, Херсонс, вот, например, первое, первое мероприятие, которое хотим сделать в, в рамках этого проекта, это рассказать о том, как э, путешествуют автостопом. У нас есть три человека, которые этим э, не страдают, а которые этим занимаются периодически. Вот, и может, мне кажется, это может быть интересно. Понятно. Спасибо огромное, а, Ален. Ален, Uh -huh. А, ласка, нічим, я тут з форматом такого теж від... відкритих пространства. Uh -huh. Скажи, пожалуйста, що Что за ідея у вас була, як ви її реалізовуєте? Якщо коротко, то наша організація існує доволі давно, і ми часто переїжджали з різних приміщень. Потім ми знайшли собі інше приміщення і вирішили, що будемо тут робити антикафе. Антикафе формат не пішов. Тому вирішили зупинитися і на цій назві Простір ідей. Ідея була в тому, що є люди, в них є ідеї, і е, ми готові вислухати їх і допомогти в реалізації. Наразі, якби простір ідей слугує офісом для нашої громадської організації, але також у нас є якісь постійні активності, які тут відбуваються. Щочетверга у нас English Speaking Club, щоп'ятниці у нас кіно. Uh -huh. Не обов'язково документальне, дуже часто художнє, але обов'язково з обговоренням. Сьогодні будемо дивитися фільм з колекції «Докудейс. Вітаємо uh -huh. на Фукушімі. Uh -huh. uh -huh. І зараз ще по середах у нас лекції про любов з психологом. У вівторок у нас була якась майстерня з. Світового лайт-шоу і малювання якогось живопису, не знаю, як це. Про писанки я бачила, у вас була інформація. Так, так. Ну, тобто, сказати, що дуже багато людей приходить з власними ідеями і каже: я хочу, давайте будемо робити. То ні. Mm -hmm. Більшість ідей, можемо сказати, що вони реалізуються там з якоїсь з нашої ініціативи або з ініціативи тих людей, які вже доволі давно з нами знайомі, mm -hmm. і ну, їм дійсно щось хочеться. Але ну, буває дійсно, от ця остання майстерня шоу вона відбувалася з ініціативи людей. Вони просто прийшли і сказали, хочемо, давайте спробуємо. Ну, було прекрасно. <ріст> uh, я не знаю, що ще сказати. Я вам можу насправді показати, як ми виглядаємо приблизно. Та <ріст> пожеж на роботі в нас не дуже велике приміщення. От у нас всього там 60 з гаком квадратних метрів. Ось десь там у нас така. <ріст> <ріст> о, о, Боже, як цим управлять? Так, ми бачимо, ми бачимо. Оля. <ріст> о, от там от сидить світочка. І там якісь книжки, це типу робоча зона. Тут у нас чаї, кави, чашки, туалет, якому ми це все. Тут, тут у нас он, виставка якась нашого художника місцевого. Та у нас є ще простір під виставки. От. Потім у нас, є, у нас є вікна, яких не дуже видно, і світла через них нема. У нас є стіна, на якому показуємо кіно. Uh -huh. І ось там у нас є ще теж одна е, зона для виставок. Там у нас книжки, там у нас піаніна uh -huh. з російським прапором. Uh -huh. от, і в нас є ще така дошка. Е, ми собі думали, що це буде дошка пліток, але поки що тут обяви. Коли приходять діти, тут малюнки. Ну, от, там книжки десь в чемодані лежать. E, ну от, якось так ми живемо. Спорювалися e, yeah. це все на 4 тисячі гривень, які uh -huh. мій колега Олег uh -huh. Іванович. Привет. Такий, Привет. Вот. E, uh -huh. Виграв в Так. Uh -huh. да. да. Багато чого нам приносять люди. Ну і так створюється простір. Uh -huh. Люди Хочу прийшли, принесли, кажуть, ось вам. Ми кажуть, дякуємо, що з цим робити. Ало, ну класно виходить. Мені ну, супер. Люди приходять, ну, навіть якщо вони не користуються можливістю свої ідеї якісь запропонувати, ну вони знають, що вони можуть, у них є можливість принаймні це зробити. Так, якби хтось дозріває до ідей довго, mm -hmm. чесно скажу. Хтось довго ходить, каже, що от я би, але ну, не готовий. Угу. Може прийти через два роки з ідеєю, яку там була озвучена півтора роки тому. Ну, таке. різне. Угу. Зрозуміло. Ну такий вільний, дійсно такий простір, простір ідей реально відображає назву 100%. Якби теж ми намагалися працювати трохи як коворкінг, але це переважно приходили знайомі. Ну, тобто, в нас є Wi-Fi. Угу. і... Якби люди, яким не було куди піти, приходять зі своїми там ноутами, можуть і uh попрацювати. -huh. Uh -huh. вот. Зрозуміло. Ясно, Лен, дякую тобі за таку коротку екскурсію по офісу. Да, а за що? Може, є якісь питання, бо я можу про нас розказувати вічно. <laughs> вірю, вірю про це. А, все ж таки а, ну. Льоні, до тебе питання і до Альони. А, хто ж переважно тут ходить? Ну, вікова, яка вікова категорія, хто це молоді люди, чи діти більша частина. Ну, хто, хто саме цікавиться таким форматом? На кого розрахована? Альон, спочатку ти, мабуть, потім Льоня нам розкаже про це. Льоня, як вирішуєте? Чесно грію, вот Именно по возрастному показателю разделить достаточно трудно, ну, потому что у нас есть и... Бывает, что у нас зрители за 70, да, и 30, 40. Есть студенты. Тут скорее, сам формат подразумевает, что... Ну, как-то откликается на приглашение прийти в Вардхаб, как бы... Люди для тех, кому, вот как раз это у нас взято в лозунг, для тех, кому искусство как водку. Mm -hmm. вот, то есть, ну, э, скажем, э, ну, потому что мы, в прямом смысле этого слова, мы не, не, совершенно не являемся конкурентами ни кинотеатром, ни театру. К примеру, вот, театр Кулюша, где там э, постоянно показывают спектакли он. Э, она его брат или э, э, Значит, Два любовника и одна жена. Ну, это, в общем, постоянно любовная тема и, э, в общем-то, скажем, э, слишком развлекательный жанр. Вот. Как бы и с театрами где показываются блокбастеры, тоже не конкуренция. Тут такой камерный формат для любителей... В общем-то, подумать над э, фильмами, над... Для ценителей э, э, реального, реального киноискусства, да, ты имеешь в виду? Именно для ценителей таких вот, гурманов, или что? Ну, и для любителей пообщаться после показа, а -а -а. потому что все-таки кино, кино, вот, кстати, проект, собственно, Херсонского до клуба который как раз, э, реализуется новой генерацией режиссер вот сейчас в Ортхабе. собственно, там кино это... это причина собраться. Это угу. не является, собственно, самоцелью. Самоцелью, Это формирование сообщества людей, которые активны, которым интересно, интересно думать, интересно как-то менять этот мир к лучшему. Просто в нашем случае через призму в основном именно вот пока кино и театра на самом деле открыты любым инициативам но э, просто вот конкретно я привык заниматься кинопроектами, вот, э, и друзьям у меня театром, да, а ну, мы вот сейчас пытаемся, э, не пытаемся, собственно, вот, э, это будет в мае проект с поэтами херсонскими, но, опять-таки, все как бы с творчеством связано, потому что э, общественные инициативы пока не отреагировали, но, в принципе, сейчас для общественных инициатив появилось много пространств, у нас в городе появился Крызовый медиа-центр, там... Э, IPC, кажется, так называется. Да, да, есть такое. Да, да. То есть пространство, в общем-то, для них, ну, кажется, неожиданно появилось много таких вот пространств, а для культурных проектов вот до сих пор не было. Но, в принципе, мы как бы для любых инициатив, но очень здорово, что именно получилась возможность показывать кино, потому что, ну, это культовый кинотеатр, и э, ну без кино это было бы как-то осквернение культового. Ясно, ясно. Ну там у вас, видишь, больше как бы акцент на творчестве, на идеях, связанных с каким-то искусством, там, или театральным, или вот поэты будут глаза какое-то мероприятие. То есть такой формат творческой молодежи или вообще творческих людей для них место. Алена, как у вас? Кто больше аудитория ваша? Важко оцінити. Напевно, все ж таки молоді люди від, від 14 ну і вище. Хоча ну, є і інша вікова категорія. Є там люди за 40, яким теж цікаво щось. І насправді у нас є в нас є різні формати. Ми ну, якби не можу сказати, що у нас є тільки мистецтво. У нас є всяке різне. У нас були зустрічі з веганами, які готували нам якісь. ні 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 брешу з сироїдом, який готував нам сироєчески тортики. Ага. Це була абсолютно інша аудиторія, яка прийшла на цього сироїда. Він ще й там якийсь чемпіон України, світу не знаю, Е, В вот. ага. нас був рок-панк-концерт. Е, вот. При тому, а ще у нас не можна пити. Uh -huh. От, тому деякі заходи вони автоматично переносяться кудись. Але був рок панк концерт Я бачила тільки відео з цього. Е, і там були пригающі тіла. Було темно і грали якісь кавери Діки на Нірвану. Е, у нас був вечір Цоя, е, і це теж була абсолютно інша аудиторія. Uh -huh. е, ну, Якби зараз ось ці у нас лекції про любов, і там теж якісь інші, абсолютно, люди ходять. Е, є запит, ну, якби, як нам здається, на заходи для малих дітей. Uh -huh. Тому у нас ну, е, користувалися великою популярністю майстерні з малювання, е, писанкарства і ось цей власне остання, остання майстерня з малювання на воді. ну, Діти вони спочатку малюють, а потім просто бігають собі по офісу, там, граються всім підряд. Тому Аудиторія дуже-дуже різна. Так, і... так. Та, якби приходять і батьки, і, і діти на Капранових теж була абсолютно якась інша аудиторія. Ну, я бачила у вас да, оголошення про те, що у вас були брати Капранови. Там. Було дуже багато фотографій, постів ну про цю подію. Угу. Цікава е, така. Є якісь люди, які, наприклад, в нашому місті живе відомий блогер Ігор Бігдан. Угу. Е, якби його блог є найбільш читаємим на ЖЖ. Угу. От, і якби, на зустріч з ним. І про інформаційну безпеку, про тролів, про всякі різні профейки, теж приходила інша аудиторія. Mm -hmm. У нас є якісь програмісти, які ходять на англійську мову. Ну, взагалі, люди, які чимось цікавляться, їх важко визначити в певну категорію. Альон, ти ще перерахували людей різних? Я вляю, що дійсно настільки відкритий простір ви створили, де кожен може знайти те, що йому цікаво. Ну, я почула саме це. Ну, Настільки різноманітно вибір є на все, що ну, від англійської мови до дітлахів. Воно супер цікава формат. Ну, Діти теж приходять на англійську мову іноді. Ну, бо, бо їхні батьки приходять. Ага. У нас були глядачі на, на цих, на, на стрічках до кудись теж з дітьми. Ну їм було важко, але вони були ясно. Класно, класний такий формат. Мені сподобався дуже. У нас просто в Херсоні зараз теж розглядається нам ну, ідеї, є по створенню такого саме відкритого простору для, для будь-яких ініціатив. І у нас є такий э, ДК для молоді та студентів. Далі, знаєш, ми так всі позихаємо з цього приводу, тому що нібито будівля є, але формат її дуже далекий від того, mm -hmm. від того що очікується. І зараз. Э, ну... Я, я сподіваюся, що є можливість змінити на краще, нам дійсно зробити такий. Ну, у вас в маленькій кімнаті фактично ви зробили ну, дуже великий, я би сказала, це такий. Ну, для нас, для міста Херсона. Мені дуже подобається, що у вас настільки різноманітно на різну аудиторію націлено, на різні вподобання що дійсно відкритий простір день, коли люди приходять, можуть займатися і малюванням, і англійською мовою, і послухати лекцію з цифрової безпеки. Ну, класно. Ну, залежить від того, що вони хочуть. Тобто ви даєте майданчик, люди реалізовують те, що їм потрібно на даний момент, саме от, що їм не вистачає в житті. Угу. Слухайте, класно? <с <с Приїжджайте в гості. Я вже давно цікавлююся. Ще з першої нашої зустрічі на догідес. що в мене тоді було дуже ну, жага подивитися, бо я так слідкую іноді за постами в Фейсбуці ваші новини. І тому ну класно там, я є, є цікавість. А, ну, буде можливість обов'язково скористаюся цим запрошенням особисто. Дякую. А, будемо завершуватись, мабуть, да, бувають дві-три хвилинки. Як ну, можливе якісь побажання для до громади? Користатися цими, цими можливостями да, для ідей, для тим, що пропонується вашими майданчиками, і артхабом, і, арт і, і, і простором ідей. Я тоді першим скажу. Я хотів сказати, що перший момент для тих, хто. начинает реализовывать какие-то проекты с властями. Вот я, например, с самого начала был уверен, что, ну, грубо говоря, меня кинут. Кинут, ну, то есть, что, как бы, областные власти рассказывают о том, что поддержат культурный проект, но на самом деле это просто, как бы, для того, чтобы показать, что мы работаем, но на самом деле симитировать это, то, что идет, идет работа. Но как вы видите, оказался я неправ. Вот, и... Счастье. Да, да, просто потому что был абсолютно уверен, просто думал, что нужно получить такой опыт. Получить опыт, что, ну, значит, что ничего невозможно добиться. А бац, и добился. И, ну, конечно, и, собственно, хорошо, что сейчас директор программной культуры такая достаточно очень активная Сталанду думинская которая вот, пробивает различные как это лед совковости вот который yes. присутствовал вот но то есть, главное действовать а по поводу конкретно своего пространства Херсонского Артхаба то э, мы всегда открыты для проектов которые придумываем не только мы ну потому что у нас ограниченное количество людей естественно что ну это как бы ограничивает количество аудитории нашей, а пространство есть, оно не должно просто так, ну то есть каждая минута может быть занята, это, это логично, это разумно и в отличие от тех же библиотек, к примеру, мы работаем и после шести, да, то есть даже как бы больше во второй половине дня мы работаем, поэтому если есть интересные инициативы, то приходите, реализовывайте. Ми всячески, зможемо, як з як зможемо, так допоможемо mm -hmm. реалізації. Дякую. Yeah, uh, я би сказала, що ми не працюємо з владою. Тим приміщення ми знімаємо за власні кошти і платимо за них власні кошти. Mm -hmm. uh, у нас з владою не виходить, але для людей, які займаються все ж таки такими альтернативними просторами. Як на мене, варто працювати ще з сусідами. В нас це поки що, поки що не вийшло, бо щоб сусіди не сприймали вас і ваш простір з вашою цільовою аудиторією, яка може виглядати для них дивною, як якихось непонятних суб'єктів. Якщо спілкуватися з сусідами, то можна взагалі там налагодити якусь хорошу співпрацю. З місцевими бабушками, які будуть вам пікти пиріжки і розказувати місцеві байки. Я впевнена, що їм теж є чим поділитися, і вони залюбки то зроблять. Просто до них треба знайти підхід, mm -hmm. ну, А так просто робити і робити. А людям, які ходять, не соромитися своїх ідей, які здаються самому собі дивними, просто, просто шукати однодумців, які можна знайти і просто Ясно, спасибо огромное, вообще у меня, ну, я в восторге от того, что вы делаете, потому что это, это возможность качественно провести свое свободное время, ну реально качественно, то есть как-то удовлетворить свое желание либо в творчестве, либо посмотреть классный фильм хорошей, понимающей компании, либо прийти и опять-таки окунуться в, ну, заняться в, чем в чем тебе интересно и ты получаешь то есть по мастер-классу по снк да, ну, это очень узкая целевая группа, но тем не менее, если есть такая возможность, это классно, когда есть куда прийти и с кем это провести. Я хочу, Ален, я покопалась немножечко ваш, на вашей страничке в Facebook, и мне понравилось то, что вы заложили в, идею, да, в описании этого пространства идей что это не просто место, да, куда люди приходят, а это реально, где люди могут прийти со своей идеей и ее реализовать. То есть вы, ну, что у вас богатый опыт, как это делать, да, инструментарий. И поддержка, это очень похоже на то, что как бы это на одном из мастер-классов с Юрием, Юрием Фирком общались по теплому мисту в ивано да, у них начиналось тоже примерно вот с такого открытого пространства идей. То есть вполне реально, что вырастет это в какой-то огромнейший проект. То есть я очень желаю этого, потому что Ивано-Франков сейчас гремит теплым мистом своим. Но у них начиналось тоже с вот такого пространства, куда люди, когда они хотели, чтобы люди приходили с идеями и вместе они реализовывали эти идеи. Сейчас у них это выросло на такой масштабный, прям масштабнейший уровень, то есть уже интересный такой формат. Но э, важно, что можно можно качественно проводить свободное время. Это, наверное, самое главное. То есть с удовольствием, в хорошей компании, реализовывая свои, свои внутренние вот такие мотивы. Спасибо огромное вам за, за такую работу важную. Я очень надеюсь, что кто посмотрит а, наш эфир, а, воодушевится и будет делать такие открытые площадки в своих городах, может быть, на своих улицах, потому что в принципе возможности такие есть. А, а где, что это за помещение? Это очень похоже на библиотека была или что это, Алёна? Очень похоже, высокие потолки, как, или нет? Или это просто вот вы снимаете? Да. Це Це офис это подвал, это офисное. Просто. Ага, вот так, просто вы сами, сами да. своими силами. Так. Очень желаю вам найти, найти, партнеров, которые вас поддержат. И хотя бы снимет с вас этот тягар финансовый, оплачивать аренду и все остальное. Очень было бы хорошо. Потому что это важно, и здесь должны быть партнеры. В Херсоне в свое, в свое время Пан Гео, да, это туристическая компания, поддержала режиссер Орг и дала им помещение под проведение кинопоказов. И они там каждую неделю, да, они встречались. Да, еженедельно на протяжении полтора года, да, и... Да, то есть у них они, глава... они на самом деле рисковали, у меня был пароль от их сигнализации. Представляешь, то есть это бизнес, бизнес, который пошел навстречу инициативе такой общественной, и не увидели, что люди приходят, для людей это ценно, и они поддержали и полтора года бесплатно, давали возможность помещения, как бы проводить там кинопоказы. И, ну, это очень хороший такой союз был, в свое время, да, то есть, ну, я вам желаю найти таких же партнеров, которые вас будут поддерживать, ценить э и помогать вам реализовывать ваши идеи, идеи людей, которые к вам приходят. Спасибо огромное. На самом деле, очень для меня очень было ценное общение с вами и такой блин, опытом классный. Спасибо огромное. Значит, будем приглашать на такие встречи. И если идеи появляются, э нужна поддержка, я думаю, что есть смысл еще раз встречаться, даже в таком формате, hangout. И Спасибо Обмениваться идеями. Да, спасибо. Ну, ну, да. до новых встреч. Пока. Пока.